Шановні друзі, шановне керівництво держави, дозвольте передати в тестову експлуатацію пасажирський термінал аеропорту Львів для проходження всіх систем життєзабезпечення. его до слова вице-премьер-министра, министра инфраструктуры Украины Колесникова Бориса Викторовича. Добрый день, уважаемые друзья. Сегодня мы передаем Львовский аэропорт, по сути дела, строительной части в И в последней декаде марта президент Украины Виктор Янукович в торжественной откроет тот день, когда -то начнутся регулярные полеты. Поэтому я хочу, мне остается поблагодарить строителей за качественную работу, в которую, по большому счету, в марте 2010 -го года мы вместе с Андреем Садовым ходили, здесь ставить колочки такие бетонные, и мы пытались угадать контуры будущего аэропорта. Прошло, по сути дела, 22 месяца, и терминал стал. А если я очень хорошо помню, что я имею в виду 80-е И если взглянуть на расписание, которое я влазил, я думаю, что мы э, культурное столицу времени будет выглядеть очень достойно. А как вы знаете, театр начинается с вешалки, то есть аэропорт начинается, страна начинается с аэропорта. Также хочу пожелать э, тем, кто здесь будет работать, вот, ну, сельским встретились, с границей, это можно, что от их непосредственного качества работы будет зависеть впечатление нашей стране. А также молодым ребятам, которые пришли в этот аэропорт, которые, которые есть будущее нашей страны, которые представляют нашу страну здесь, и для которых в следующий день должен запомниться от на всю жизнь. Всем спасибо, всех поздравляю с передачей аэропорта аэропорт».